Давайте посмотрим, что к вам стучит, гремит на порог. Думайте о себе, никого больше не загадывайте. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, и сердце успокоит. Стучит. Что-то вы хотите завершить в своей жизни. Хочется каких-то изменений, вам перемен каких-то хочется. Устали от чего-то. Здесь стучит к вам мужчина, который ушел когда-то от вас. Пытается вернуться в вашу жизнь, думает об этом. Но пока что такое. В медлительном решении данного вопроса. Гремит. Гремит, вы не знаете, что вы хотите. Вы пытаетесь закрыться от всего и вся, не хотите видеть какие-то очевидные вещи, вам проще сидеть и, знаете, как в невидении быть, в бездействии быть вам проще всего. Пытаетесь получить какую-то информацию, боитесь узнать о чем-то, но информацию получите, о которой боитесь, но получите вы прекрасные известия. Что это будут за известия, с чем или кем связанные? Что-то в вашей жизни кардинально может поменяться. Это связано с каким-то мужчиной. Мужчина, с которым была какая-то точка. Здесь ждут хорошие изменения. Дверь откроет ваши мысли о чем-то. Вы что-то пытаетесь проанализировать, вы как пытаетесь в себя уйти, абстрагироваться, пытаетесь быть такой ледяной, холодной, решать какие-то вопросы будете. То, что у вас застарело, что-то утеряно, потеряно, о чем сожаление, будете решать вопросы, поскольку опять-таки все сводится к какому-то мужику, который где-то когда-то потерялся, и вы за ним страдаете до сих пор. Но он здесь может объявиться. На сердце любовь, влюбленность ваша. На сердце вы как с кем-то в паре, о ком-то мечтаете, думаете. О доме, семье хочется вам тепла, уюта какого-то. Но не верите в это. Ощущаете себя несчастной, одинокой без всего этого. Считаете, что семья уже как будто бы это не про вас. Отношения это не для вас. А почему вы так считаете? Потому что просто не верите, накручиваете себя, притягиваете к себе исключительно негативные мысли. Так, стучите неделю откроет на сердце, под сердцем. Под сердцем все равно у вас надежды на будущее, на хорошие перспективы. Здесь, кстати, начало какие-то очень хорошие у вас могут быть. Но вы, как всегда, в депрессии. Здесь в депрессионном состоянии, вообще ничего не ждете, сожаления, страдания у вас. Считаете, все, жизнь пропала. Но здесь ждут хорошие результаты подведения ваших итогов. Если вы что-то себе запланировали, вас ждут хорошие результаты. Но к этому нужен правильный подход. Немножко усилий, и жизнь принесет свои коррективы в вашу жизнь. Здесь будут изменения. Также, опять-таки, здесь какой-то молодой человек о вас думает, грезит, и будет объявление его. Здесь, возможно, это человек на расстоянии. И сердце успокоит. Вот ваш красавчик. Король жезловый. Это может быть мужчина огненной стихии, может быть просто очень энергичный, страстный мужчина, мужчина, обладающий силой, мужчина, умеющий притягивать внимание к себе других людей, мужчина, который, в общем-то, такой пофигист, ничего, ему море по колено, скажем так, здесь такой мужчина. Так, сердце успокоит. И чем же он вам сердце успокоит? Сейчас он тоже в переживаниях каких-то находится, в огорчениях. Но, кстати, здесь он думает о том, чтобы к вам объявиться, и он проявится, со своими проявлениями будет. А анализирует он, что он анализирует? Здесь человек вообще, знаете, к вам серьезно очень даже настроен. У вас и были какие-то серьезные отношения, но он как-то неожиданно пропал. Здесь все-таки опять появится. И с чем он придет? С перспективами хорошими, с взаимностью какой-то придет. Вы почувствуете благополучие с этим человеком.